Готовая игра для обучения чтению. Вам потребуются белые вырезанные цветы, на которых вы можете написать различные слоги, буквы, либо просто короткие слова. Вам необходимо сложить цветочек вот таким вот образом. То есть все лепестки мы загибаем в серединочку, и у нас должен получиться многоугольник. Так мы сложили, и у нас получилось 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 цветочков. А теперь возьмите тазик с водой, либо просто большую глубокую миску, и постепенно по очереди положите туда цветочки. А теперь попросите ребенка прочитать, что написано на каждом цветочке. Успешных вам игр!